19 ноября на манеже Самарского университета состоится ежегодный бал. Это красивые дамы и кавалеры, танцующие вальс, польку и множество других салонных танцев. 3 раза в неделю в стенах университета проходят подготовительные занятия. Давайте посмотрим, как это выглядит. В этом году мы первый раз проводим бал объединенного вуза, и уже сейчас первые дни, первые недели видим гораздо больше участников самых разных факультетов. А сам бал живет у нас с 2009 года, тогда еще в Аэрокосмическом университете, и с каждым годом он собирал все больше гостей, и в этом году мы надеемся, что это будет самый масштабный праздник за все время, хотим побить все рекорды. Мы надеемся, что в зале будет танцевать более 500 гостей, если добавить сюда зрителей, то получится уж точно больше 600. Да, теплее, теплее, теплее. Различать вправо и лево за долю секунды увеличить максимальный навык. Бал — это возможность очутиться где-то 200 лет назад, и возможность уйти от современности, уйти от рутины, от всего того, что надоедает нам каждый день. Это возможность девушке быть красивой не только в купальнике или в топе, но и в бальном платье. Это возможность парню быть не только брутальным или грубым, но и вежливым, галантным. Это возможность людям открыть в себе что-то новое, это возможность оказаться в живой сказке. Это меняет людей, это меняет их глаза, их души. Почти все, кто были на балу один раз, приходят второй, третий, 10, многие танцуют годами. И я счастлив знать, что для людей это сообщество, это компания, это культурная тусовка, и это счастье. Мы надеемся, что у вас правда получится создать сказку. Спасибо. Спасибо вам.